Господи, простите меня. Твою мать, блядь! О, нихуя себе! На нахуй! Молодец! Кто виноват? Вот, а ёпта. Блять, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что это все. Да ёб твою мать! Ой, ой, ой. Тихо, Алина, не ори. Алина. По факту, в которых лишь пустота, я себя сделала сама, я никому ничего не должна. Отпустила. Бля, пропусти вот эту москвичонку, блядь. Сейчас, блядь, пизданет, точно. Сказала, надо было там ехать. Конечно. Сука, уёбок, блядь. Ох ты! Мать тебя в рот! О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Все. Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. Гляньте, гляньте. Позвоните. Гандон ебаный ты, блядь.
собак. А где-то вот здесь. Ну, хватит. Опа. Ё-моё. А типа, а завтра что, как? Я говорю, а он-то будет, давайте, говорю, ебать. Блин. И поехал. Куда? Полиция. О, смотри, авария. Бум. Пиздец. Вот я снял. Именно этот трек в 2011 году на слезы. Максим, знаешь ли ты меня? В Одноклассниках выскочил это... О, блядь! Тихо, смотри. Всё. Мать моя женщина. Вот Света, мне что-то уже не хочу дальше. Ты, Света, держитесь. Ну, блядь. Все. Все нормально? Не, нормально. Блять! Шишкина будет квартиру покупать. Ух ты! Ай! Блин, козлина, нормально все с ним-то? Придурь вообще. О, блядь! А, бля, есть нахуй. Пролетал раньше. О, бля! Вот эти все, блядь! Нихуя, блядь! Зашло, блядь! Блядь! Нельзя руками, иначе росточки можно повредить.
Вот. Тех-то авария какая, видела? Заебись. Заебись. Да? Так же. Сука. В пятерочке с 15 по 25 января. Праздновать продолжаем. И возвращаем. Приходите за скидками. Хватит. Великим. Что-нибудь придумайте. Где вы взялись? Боже, какой идиот! Что за придурки, а? Блядь! Суки, блядь! Стройматериалы, поехали. Придурок!
Хама-3. А это называется так автомобиль? Ебать! Стой, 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 стой. Пипери, даже слушать ее не хотел. На самом Ой, бля! Саш, прости. Почему ты не поешь дуэт? Сегодня как люди, кто в Москве, кто в Австралии. А ты шагренным все на среднем Урале. Если не хочешь жить с головой. Эх, нихуя себе. Пока ты кому-то даешь, как в немецком фильме, весной солнце освещает пыль. Это не кружим, такого кружат нервы, как бруш. Дебил, блядь, тупоголовый. Тоже предлагаем работу. Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Выпал нахуй, вчера сегодня. Гори, включай. Твою маму, блядь. Твою маму, блядь. Блядь, урод ебаный, а! Про это Николай Первый, что сидел? Данил, все нормально? Пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ёбаный. Сука, ёпта.
успел. Я-то не... Свят. Урод. Сворачиваешь, полетом. С работы приходила в 9 часов вечера, а уходила в 8:30. Тихо. Быстро. Ебаные, блядь. Ага, принято, верно. Колесо шатануло. Бля! Что за хуй, блядь? На нахуй! Ебать!
блядь! Пизда нахуй! Нахуй, блядь. Ох, блядь! Ох, блядь! Юра, тут пиздец весело! Тормози, блядь! Риан?